1989, I went to a meeting of European charismatic leaders. Я поїхав на встречу європейських харизматичних лідерів. Leaders from many churches in Europe, Catholics and Protestants. Католических, протестантских церквей. And this meeting was held in West Berlin. І ця зустріч проходила в Западному Берліні. This was the year before the the Iron Curtain dividing East and Western Europe came down. Це було за год чи накануне года, коли пала залізна стіна, залізна завіса. In 1988 Berlin was still divided by the wall. І в 88-му году Берлін все ще був розділен стіною. West Berlin and East Berlin. Розділяє Берлін на Западний і Восточний. And it even went down the middle of some streets. І даже посреди некоторых улиц проходила эта стена. The conference in West Berlin lasted about 3 days. Конференція в Западному Берліні проходила. There were about 100 leaders there. 3 дня там було десь 100 over Western Europe. 100 лідерів з всієї Західної Європи. And at the end of the conference, і в кінці конференції 25 of us 25 із нас had been invited, хто був приглашений туди, to go to cross through the border into East Berlin. І нас пригласили пройти через стіну to a conference. Територію also charismatic на територію conference там була теж харизматична конференція, who were from лідерів East Germany, які були з Восточної Германії, from Hungary, з Венгрії, from Bulgaria, Болгарія, and and this was the first time I had been, in fact it was my only visit to a communist country. Це був мій єдиний раз, коли я був на комуністичній території. When it was still under communist rule. Либо же на території, яка була під управлінням комуністів. But one of the other people among the 25 going into Eastern Europe was a Catholic from France. Также среди тех 25 человек well already, был один католик из Франции, которого я хорошо знал. And we had important discussions. И у нас была очень важная дискуссия. And I was invited to go to Lyon. И меня пригласили in France, в Лион, во Францию. The following January. В следующий январь. So it was 1988. This conference in West Berlin, not 1989, I realize, because it was in January 1989, I went to Lyon. В 9-м году я еду в январе в Лион. Now, why do I mention this? Because почему я об этом говорю? When I went to Lyon, it was arranged that I should spend one day. Я приехал туда, я должен был провести один день. Going about over 100 kilometers south of Lyon, to meet a Protestant pastor who belonged to a group called Union de Prière, the Prayer Union. К группе под названием Молитвенный союз. And I'd already heard about this group. Я уже слышал об этой группе. It was founded by a Protestant pastor. Она была основана протестантским пастором. In 1946. Immediately after World War II. Сразу же после Второй мировой войны. But and I knew something about this pastor and this
знал уже немного об этом пасторе, в этой группе, которую already. Организовал, уже знал. But now I was to learn a lot more. Но тот пришел день, когда я больше узнал, and много I was больше. Given many copies of his teachings, также мне они дали копии его учений, which were never published, которые никогда не издавали в книгах, more widely available. И не было доступа к этим книгам. This was very important for me, этим материалам. Это было важно для меня, because this prayer потому что union, этот молитвенный союз, it was begun to pray начался, for four начал молиться subjects. По разным темам, о разных and the first of them was темах. Revival. Во-первых, мы молились о пробуждении. Real conversion о happening. Настоящем обращении людей. Well, there were many groups praying for revival. И многие группы молятся о пробуждении. That was the first subject. Но second subject, это первая тема их была. Вторая тема молитвы was the illumination of Israel. Это освящение свыше Израиля, и чтобы евреи приходили к познанию Мессии. And просвещение Израиля. This was the point at which, for me, the question of Israel began to get become more. Для меня much more в этот important. Момент начался этот вопрос об Израиле более все как бы разрастаться, увеличиваться. Третья тема, о которой они молились, это о естественном единстве тела Иисуса Христа, естественном единстве, органическом единстве. И четвертая тема, о которой они молились, это о пришествии Господа, возвращении Господа в славе and the resurrection of the dead. И воскресение мертвых. Very interesting. Очень интересно. And so it, but this man spent all his life teaching and forming this group. И всю свою жизнь этот человек посвятил этой группе и этому видению. And this group still exists. И эта группа все еще существует. And I know many of the people in it. Я знаю многих людей оттуда. And they've been praying for these things for over 60 years. И они молятся об этом уже более 60 лет. Group and there's a great richness in this man's teaching. И учение этого человека очень большая глубина. He saw that the first three subjects are all Также он видел, что первые три темы — это подготовка к четвертой. Он видел, что должно быть излияние Духа Святого, то, чтобы происходило настоящее обращение среди людей, настоящее обращение людей. Также должно быть просвещение еврейского народа, и чтобы была забрана завеса, и чтобы Christians have to be brought into unity. Христиане должны быть в единстве, приведены к единству по поводу Израиля, по вопросу Израиля. Все это в подготовке, в процессе подготовки пришествия Господня. Это было его видение. И это очень сильно повлияло на меня. И поэтому, начиная с того момента, in understanding я these things, начал возрастать в понимании всех этих вещей and the connection between them, и взаимосвязи между ими, этими вещами. And of course the Lord и, конечно же, Господь не только учил меня из учения этого пастора, но и из Писаний. And obviously I was testing the things I was reading by the scriptures. И я испытывал все, что я читал с помощью Писаний, проверял по Писанию. So, that was January 1989, это было в январе 89 года, когда я поехал в Лион и услышал об этом учении, получил материалы. Now, in the summer of 1990, и летом 90-го года меня попросили быть спикером на одной конференции
новой харизматической церкви. Это была пророческая конференция людей, люди, которые имели желание к пророческому служению. Я был единственным католиком на той конференции. Это было в Британии. Господь дал мне учение, которое я часто использовал после той конференции. И я планировал рассказать это учение здесь вчера, но я не сделал. Потому что люди хотели услышать мое свидетельство, историю моей жизни, поэтому я поменял тему. Но я могу очень кратко подсуммировать это учение, потому что оно было дано мне в 90-м году. И то, что я учил, то, чему научился от этого французского пастора в Лионе. I called this teaching the surprises of the Holy Spirit. И я назвал это учение сюрпризы Духа Святого. See, and so what I see is the Holy Spirit is always surprising us. И то, что я вижу, Дух Святой всегда приносит нам сюрпризы. Not just personally, не только лично, но также и в церкви. Because God does not do things in the way that we expect. Не делает так, как все мы ожидаем. And so you know, the surprises are always when God does things that we are not expecting and often think to be impossible. And so I saw that in the 20th century there were four surprises of the Holy Spirit. And the first surprise was the beginnings of the Pentecostal movement. Сюрприз – это начало пятидесятнического движения в начале самом прошлого столетия. Также после пятидесятнической мысли всякий, кто исполнялся Духом, должен присоединяться к нам. И то, что older denominations, there's no future for them. This is what most Pentecostals thought. И большинство пятидесятников думало, что настал конец другим церквям, что если вы исполняетесь Духом, вы должны присоединяться к нам. Следующие сюрпризы – это крещение Духом и духовные дары, которые распространялись среди протестантских церквей в 50-х, 60-х годах прошлого столетия. И третий сюрприз, когда это дошло, добралось до католической церкви в 1967 году. И это никто себе представить даже не мог. И никто не думал даже, что это возможно. Протестанты не ожидали этого. Католики не ожидали этого. But the fourth surprise was the messianic Jewish movement. Это мессианское еврейское движение. And it's interesting, many интересно, что многие мессианские евреи the beginnings, the real beginnings of the movement, что настоящее summer of 1967, реально начало этому движению было летом 67 года. После шестидневной войны. And because it was immediately after that. Потому что сразу же после войны. Many young Jews began being baptized in the Spirit. Многие молодые евреи были крещены Духом. Coming to meeting Jesus and being baptized in the Spirit. И они приходили к познанию Иисуса Христа и потом были крещены Духом. Now, of course, there were конечно, Jewish believers in Jesus были верующие евреи в Иисуса до 67 года. But there wasn't really a dynamic movement. Но на самом деле это движение не было динамическим до 67 года.
there were new developments. Там были новые движения, там были пионеры, и что-то уже происходило, какие-то события происходили до 67-го года. Бог готовил. Но движение, когда намного больше что-то содержалось в нем. Движение, когда события происходили в более больших масштабах, не только в одном или двух местах, но оно распространялось среди многих стран, и в движении динамика есть, и оно новое, люди о нем говорят, и говорят о том, как оно распространяется. And in this sense, I think the messianic Jewish movement. И в этом плане, я думаю, мессианское еврейское движение началось летом 67-го года. When I saw these four surprises of the Spirit. И когда я увидел эти четыре сюрприза Духа Святого, я сказал: происходило ли что-то подобное раньше в истории христианства? And I first thought maybe it hasn't. Подумал, наверное, нет. And then I saw really there was something. At the beginning there were four surprises like this. Потом я увидел, что в начале самом было четыре подобных сюрприза. Первый сюрприз это был день Пятидесятницы, где были все евреи. The second surprise. И второй сюрприз was in Acts chapter 8. Деяния 8 главы. With Samaritans. Когда были самаряне. Filled with the Holy Spirit, и они исполнялись Духом Святым, говорили языками. Деяния 8 глава. Третий сюрприз – это в доме Корнилия и его доме в 11 главе Деяний. So he was not a Jew. И Корнилий не был but евреем. Like он был другом евреев. Somebody who believed already in the God of Israel. И он уже верил в Бога Израиля. And he went to the synagogue. И он ходил в синагогу. And you see in Acts, и как вы видите, chapter 10, в Деянии, 10 главе, it says in verse 2, 10 глава, 2 стих, he and all his family were devout and God-fearing. He gave generously to those in need and prayed to God regularly. Благочестивый, боящийся Бога, всем Духом Своим творивший много милостыни народу и всегда молившийся Богу, а это значит Богу Израилеву. И четвертый сюрприз, когда Евангелие доходит до абсолютных язычников, которые никакой связи не имели с Израилем, и которые вообще не знали, не верили в Бога Израиля. Но мы видим, что это происходит в Антиохии, это было в 11 главе Деяний, начиная с 19 стиха. И the order of these two is the opposite. Поэтому я вижу, что the first one begins with the Jews. Порядок совсем другой. Первый in the first century, в первом веке началось с евреями, продвигалось дальше. Как говорится, что Евангелие должно дойти до народов, к народам. А в 20 веке обратный порядок. Можно сказать, все возвращается обратно к начальной точке. И таким образом евреи как бы становятся последними. Это четвертый сюрприз. Я думаю, что это еще одно подтверждение тому, что эти большие сюрпризы были частью истории в самом начале, и в 20 веке это часть как подготовка к завершению, к концу. Поэтому это очень краткий обзор этого учения. И также я видел, что это учение очень помогает, очень полезно.
It shows how what God is doing is much bigger than anybody imagined. Указывает на то, что Бог делает намного больше, чем кто-то может себе представить. Всегда существует искушение, что если люди вовлечены в деле Духа Святого, и они думают, искушение возникает, думают, что это единственная реальная вещь, которая только может быть. Или же у американцев есть такая поговорка, это единственное шоу в городе. Made two visits to Latin America in 1993. Много чего происходило. Я два раза посещал Латинскую Америку. To Quito, Ecuador. В 93 году Мексику один раз, а второй раз Эквадор, Кито, столицу. You know, where again the situation is different. The Pentecostal movement has been growing strongly in Latin America. И снова там ситуация другая. Пятидесятническое движение очень сильно распространяется. Catholic Pentecostal tensions are strongest. И католическое харизматическое существует противодействие. But during 92 and 93, и в 92-93 я писал книгу, which I gave, which became которая была издана в 94 году. И названа она «Слава и стыд», «Слава и позор». И она еще переведена была на некоторые другие языки. На французский переведена. И в шведский. This was a book about the outpouring of the Holy Spirit in the 20th century. Эта книга рассказывала о излиянии Духа Святого в 20-м столетии. It's about the whole of the Pentecostal and charismatic movement. Во всем пятидесятническом харизматическом движении. And I included things about the messianic Jews. Я также включил в ту книгу факты о мессианских евреях. Because I'd come to see the messianic Jews were important. Потому что я видел, что мессианские евреи важны. There was something very strange about this. И в этом было что-то странное. Because when I wrote this about the messianic Jews, и когда они написали о мессианских евреях, it was all on the basis of what I'd read and what I felt the Lord was showing me. Это все было на основании того, что and at that point I had never met a messianic Jew. Прочитал, я услышал о них, но в тот момент я ни одного еще мессианского еврея не встречал. And I'd never been to a messianic Jewish congregation. И никогда не бывал в мессианских еврейских общинах. But this book was written, it was called The Glory and the Shame. Эта книга была названа «Слава и позор». Because it's saying that every outpouring of the Spirit, потому что сказано, что при каждом, is revealing something of the glory of the Lord. При каждом излиянии Духа Святого является или указывается на славу Божию. But the shame is, но позор в чем? Outpourings of the Spirit, there's always human sin. Всегда при излиянии Духа Святого есть человеческий грех. И поэтому происходит всегда битва. И эти истории не просто истории всего только одной славы и триумфа. Prominent scandals in the United States. За предыдущие годы были большие скандалы телеевангелистов среди телеевангелистов, которых разоблачали в грехе, в обмане, надувательстве. So I was saying also that you cannot balance the glory and the shame. Я говорил, что также невозможно сбалансировать славу и позор. They're on totally different levels. Потому что они на абсолютно разных уровнях. Compare God's glory невозможно to human sin. Сравнить человеческую славу Божью славу с человеческим грехом. So it's not so much a matter of having a balance. И даже это суть не в том, чтобы иметь баланс. As it is of being humble. Но суть в том, чтобы быть смиренным. And you see,
Now, it was in 1994 that this book came out. І в 94-му році книга була издана. And in 1994, a major crisis broke out in the community I've been in for almost 20 years. Также в этом году, в 94-м, разразился кризис в той общине, в которой я уже был 20 лет. And in the course of this crisis, из-за этого кризиса, serious wrong things became known. Были разоблачены некоторые серьезные неправильные вещи. Involving some leaders. В которых были вовлечены некоторые из лидеров. And and but when I wrote about this, когда я писал об этом в книге, I wasn't thinking of this at all. Я вообще не думал об этом. Я об этом даже не знал. I was writing the book about the whole of the Pentecostal and charismatic movement. Я просто писал книгу о пятидесятническом харизматическом движении, что была слава и был позор. What I realized afterwards и was, что я позже осознал, as this book came out, когда эта книга была издана, I was discovering more and more I was living in a community. И все больше и больше я узнавал, я жил в общине, где была слава и в которой был позор. And this led, this was a very humbling and difficult experience for me. И это было трудно для меня пройти. But what's very interesting was, in some ways, the next 94, 95, потом в 94-м, 95-х годах, 96-й годы были самые трудные годы моей жизни. The biggest testing, в плане самых больших испытаний и смирения. But it led the years of 96 and 97 on were the years of the biggest blessing. Но затем 96-97 годы были годами самых больших благословений. Of life in the spirit that it's of resurrection coming out of death. Происходит в духовной жизни, происходит как воскресение мёртвых. The biggest trials come upon you. Когда приходят самые большие испытания. How terrible this is. Не думайте просто, что как это ужасно. Вы должны знать, что Господь очищает своих слуг. And then after purification, и затем после очищения приходят даже большие благословения. Now, in early 1995, и в начале 95-го года one of the leaders of this French group, the Prayer Union, один из лидеров этого молитвенного союза во Франции приехал к нам в Америку, чтобы провести с нами время, одну неделю. И он любил Израиль, и по субботам он ходил в мессианскую общину, в которой я никогда не был. Хотя она не находилась не так далеко от нас. He gave the leader a copy of this book of mine. И также лидеру он дал копию этой книги «Слава и позор». И лидером той общины был Даниэль Джастер. In fact, Dan Juster and I had been living in the same town in the United States. Кроме того, мы жили с ним в одном и том же городке с Даниэлем Джастером на протяжении 15 лет, и мы не встречались ни разу. Но я другие люди мне говорили, тебе нужно встретиться с Дэном Джастером. А Даниил людям говорил, что вам нужно встретить Питера Хокина. И после того, когда дали книгу ему, он сказал, что когда читал мою книгу, он плакал. Peter has put into words потому что он говорит, what has been deep in my heart for years, Петр в словах выразил то, что глубоко было в моем сердце, но я не смог это выразить. И он начал рекомендовать эту книгу многим мессианским евреям. Но вскоре после этого мы встретились. Это первая была моя встреча с мессианским евреем. Actually, и не помню, во второй либо в третий раз в нашей встрече.
David Rudolph with him. И однажды с ним был Давид Рудольф, еще один мессианский лидер, who has had a ministry base in Cyprus since the year 2000, начиная с 2000 года, and started a messianic school in Cyprus in 2000. Там он начал мессианскую школу в 2000 году. I taught at this school every year from 2000 till 2009. И я учил каждый год в этой школе с 2000 по 2009 год. This year, schedule didn't allow me. It wasn't possible to find a time. В этом году из-за моего расписания я не смог найти время приехать туда. But I've had close link with this ministry Gateways Beyond in Cyprus. У меня близкие отношения с служением Gateway Beyond на Кипре. Okay, now in the middle of this crisis, и среди того кризиса, 1995 году, in the community crisis, кризиса общины, you know, well, let me go back to something in 94. In February 94, I was asked to lead lead 2 days retreat. Февраль 94-го меня попросили вести ретрит трехдневный для пасторов из Торонто. И там были пару католиков, несколько англикан, церкви представители, баптисты. Где-то 14 человек было всего. But what I remember especially is they were talking about things that had begun to happen in a church in Toronto. О чем они говорили? About 4 weeks before. Торонто где-то за 4 недели до этого. And they were saying, you know, that the Holy Spirit was really being poured out at this place in Toronto. Они говорили, что Дух Святой изливался в Торонто. И это впервые я тогда услышала об этом событии, а не по новостям. They said, we hope this will have an impact on the whole city. И они сказали, что надеемся, что это повлияет на весь город. They were having meetings every day in this church. Спустя месяц они начали проводить служения каждый день в той церкви. Я услышал об этом, что происходило в Торонто в 94-м году. И в мае 94-го года уже начали писать статьи в газетах. История о Торонто. Это начало влиять на Англию в том же году. И затем люди начали приезжать в Торонто со всего мира. И даже им понадобилось нанимать более пространное помещение. Также авиакомпания ввела дополнительные рейсы для того, чтобы людей перевозить туда. Я думал, я писал об истории излияния Духа Святого. Я подумал, что мне нужно самому поехать и увидеть. Я поехал в Торонто на неделю в 95-м году. Я приехал с открытым разумом, духом. И я думал, что что-то здесь происходит. Поэтому я пошел, и что я увидел, было удивительно. Там были служения каждый вечер, с вторника по воскресенье, а понедельник был выходным. Во вторник вечером было где-то 700 человек. Saturday, и количество людей всегда увеличивалось. Где-то в субботу уже было 2000 человек. And a bit less on Sunday. Some people were beginning to go home. В воскресенье уже меньше людей, потому что домой разъезжались. There were
all kinds of manifestations there. I've never seen so many unusual things happening. Всевозможные странные проявления. But what impressed me was there was the leadership was very calm. То, что лидеры были очень спокойными. The leadership was not trying to stir people up. Они не пытались как-то взбудоражить людей. And they had a lot of wisdom. У них было много мудрости. In fact, it was the first time there that I rested in the spirit. First night I was there. Впервые в первый вечер on the carpet there. Лежал в духе. I lay on the carpet for about 15 minutes. 15 минут на полу. I didn't know what was happening. I wasn't aware of anything. Не понимал, не знал, что происходит. And so I got up after 15 minutes. Через 15 минут я поднялся, это был в первый вечер. But immediately I got up, I knew I got up too quickly. И сразу же, когда я поднялся, я думал, что слишком быстро поднялся. The second night, и во второй there, when вечер, I rested in the spirit, I deliberately lay longer. В духе святом and я it was after I'd been lying about 20 дольше. Or 25 minutes. I wasn't looking at my watch every day. Я не смотрел на свои часы, но где-то через 20-25 минут I began to laugh. Я начал смеяться. And this was unexpected. И это было неожиданно. You know, it was obvious something was happening. Но очевидно, что-то происходило. Didn't get words from the Lord. Я не получил слова от Господа. It continued throughout the week, more and more happening. Но это продолжалось на всей неделе. And what I saw was that то, что я увидел, it was all connected with the Lord working on me. То, что все это было взаимосвязано, что Господь работал со мной. It was a time of purification. Это было временем очищения. Deeper dedication. Временем более глубокого посвящения. And I have many memories of that week. Также у меня очень много воспоминаний о той неделе сохраняются. I can remember the senior pastor John Honor one night. Старший пастор в один вечер попросил всех пасторов встать. Many past people there were passed and stood up. Многие пастора там были, они встали. And he said the Lord put it on his heart to pray for all the pastors. И Господь положил желание ему на сердце молиться о пасторах. And when John Arnott began to pray, it was amazing. И когда он начал молиться, there was just a huge noise broke out immediately over the whole auditorium. Такой сильный шум раздался во всем помещении. You could get DVDs of every night, so I got the one for that night, and you could hear this. Купил потом DVD с того вечера. Начал молиться и начался такой шум по всему помещению. You know, something unplanned and. Это что-то было абсолютно незапланированным. I was very impacted that week. И это очень повлияло на меня в ту неделю. And during that week, на той неделе также, в течение той недели, a phone call, а мне позвонили, from a priest in Toronto, от священника в Торонто, of the Catholic Charismatic, лидера Renewal in Toronto, харизматической католической церкви. See, it was in April this time I was there, and he said, и он сказал. We have our annual conference for Catholic Charismatic Renewal in Toronto every year at Pentecost. And this year's speaker has just had to cancel. Can you take his place? Можешь ли ты вместо него приехать? So I said yes. Я сказал да. And so I was back in Toronto about 5 weeks later at Pentecost. Я снова возвратился в Торонто через 5 недель на Пятидесятницу. I found out when I got there that the program at the Catholic conference. И когда was rather unusual. Приехал, я увидел, что католическая конференция nearly always очень странная. Conferences like this have evening session. Again? Nearly always conferences have evening sessions. Почти всегда на католических конференциях проходят вечерние сессии. The Catholic conference was finishing at 5:30 or 6. Сессии, ну или служения и свидания заканчивают к 5 часам вечера. So I was free to go back to the airport church every evening. И поэтому у меня оставалось свободное время, чтобы. So I had a second week going there.
в свободное время, чтобы ездить в ту церковь. And I thought it's impossible for me to be as blessed in the second week as the first week. И я думаю, невозможно получить такое же благословение, как в первую неделю, на вторую неделю. But in fact, the second week was just as powerful for me as the first. Но для меня вторая неделя была такой же сильная, как и первая, но она была другой. The Lord working on me. Первая неделя это что Господь работал во мне. Вторая неделя это что Бог делал в служении. And it was from at that point that в моем служении. I know that there was sort of gift of impartation in some way. И также в тот момент я понял, что Бог дал некоторые дары. И с того момента пришла новая сила, когда я молился о людях. And you know, I think these experiences in Toronto were one important element of the Lord's preparation for what was about to happen. Подготовки к тому, что должно было еще в будущем быть. And the crisis was also part. This was very much part of the purification as well. Так же, как и кризис был частью очищения. But Toronto was a very encouraging purification. В Торонто очищение было очень ободряющим. So it was in the after this few months, about, you know, I was writing a lot, you know, scholar, a lot of my time was spent in writing. Также много своего времени я писал. And so работы. I had a huge number of books. И огромное количество книг у меня было, много файлов, много папок. Hundreds of pieces of paper. Сотни бумаг же, бумаг. I needed help trying to keep my office tidy. Также мне нужна была помощь, чтобы офис содержать в порядке. И община предложила мне помощь от женщины, которая не могла работать всегда. У нее была меланома, у нее был рак. Это рак кожи, очень серьезно. So helping me, she could come when she felt like it for as long as she was able to work. И она помогала мне, приходила, когда могла, чувствовала себя более не менее. And her cancer was, but her cancer was getting worse, and she was able to do a bit less. Ее рак все больше развивался, она все меньше могла делать. But the Lord used her. In a powerful way. Господь использовал ее очень сильно. And she spoke some important things into my life. И она сказала некоторые очень важные жизни в моей жизни. And in fact, she was healed from the melanoma. Кроме того, она была абсолютно исцелена от меланомы. But out of this all came in March 96. Из всего этого the Lord was saying, I'm calling you. This is all connected. You, your ministry is, and what your life is all about is preparing the churches for my coming. И в 97 году в марту Бог говорит мне, что то, что это делаешь, твое служение, это подготовить церкви к моему приходу. Вот к чему ты призван. И когда я принял это, сказал «Да, Господу», потому что я видел, как это все вместе совмещается. How much longer do we have? How much longer? Okay. So this immediately floodgates began to open then. И таким образом сразу начали раскрываться suddenly, двери внезапно. Were huge blessings. Пришли огромные благословения. First of all, I had several months of extraordinary prayer. Во-первых, from the Lord, у меня были несколько месяцев молитвы и откровения от Господа. Down 5 pages or so, a whole vision. Я смог записать from the scriptures of what this calling was. Видение из описания, в чем было это призвание. It was a time of more and more light.
И это было время большего света. Во-вторых, для меня открылись двери для мессианских евреев. И в тот момент меня также пригласили на второй Иерусалимский собор, о котором я расскажу вам завтра. I was given connection not so long afterwards with brothers, Messianic Jewish brothers in Jerusalem. И потом у меня появились связи с мессианскими еврейскими братьями в Иерусалиме. And the third thing, this was a big surprise. И третий большой сюрприз для меня. A lot of young people started coming to me. Много молодежи начали приходить ко мне. The Lord began to bring young people. То есть даже Господь начал приводить много молодых людей ко мне. I'd been a priest for over 30 years. Я был священником более 30 лет. And I'd never thought that I was particularly gifted in youth ministry. Я никогда не думал, что у меня дары какие-то есть в молодежном служении. Потому что я более ученый. Я более теолог. Said, no, I'm bringing young people to you. Но Господь сказал, что я привожу к тебе молодежь. Now, in 97 was a very important year. 97 год был очень важным. First of, I made my first visit to Israel. Во-первых, я in February. Первый визит свой это было в Израиль. The Lord had already brought some young people to me in 96. Февраль. Но в 96 году Господь привел некоторых молодых людей. There were three, in fact, in 96, but they were all Catholics. Это было from three different countries. Три человека, три католика из разных in стран. In Jerusalem, the first full day I was there, и в Иерусалиме первый two день, young Korean когда girls я был там, living in Jerusalem, там были came to this house to pray every Friday. Две молодые корейки, они приходили в тот дом для молитвы. So I was introduced to them. Поэтому меня познакомили с ними. They went off to pray. Я поднялся в свою комнату, они пошли молиться. У корейцев очень большой дар ходатайства. И эти девушки молились в том доме каждый день в течение 6 часов. Немного позже, в тот день, постучалась в дверь. А вот девушка подошла к двери, корейка постучалась в дверь, она выглядела так смущенно, я думаю, что-то странно. И думаю, она бы не сделала так, если бы Господь не сказал ей. И я спрашиваю, тебе Господь сказал прийти? Она говорит, да, чтобы она менее смущалась. И затем она сказала, Господь сказал мне, что ты будешь моим учителем. Это было удивительно. Она из харизматической церкви в Южной Корее, родом. Она ничего не знала о моем учении. Она никогда не слышала мое учение, как я учу. И мы только говорили с ней до того 5-10 минут. И она сказала, что Господь сказал мне, ты будешь моим учителем. Это было. Так и было. I had email from her since I've been here. И даже когда я здесь нахожусь, она написала мне письмо из Южной Кореи. In May, I was part of a week of prayer and fasting. И в мае была неделя поста и молитвы, там было два мессианских брата из Иерусалима. And this week of prayer and fasting was near to Rome. И уже подходила к концу та неделя. Right. И мы молились о правильном отношении Рима к Иерусалиму. Really это был исторический момент, историческая and неделя. И, во-первых, это было первое переживание целой недели молитвы без какой-то программы. Каждый день мы просто начинали с поиска с Господом. Мы знали, что это должно быть отношение Рима к Иерусалиму. Удивительно, что происходило. Намного больше происходило, чем кто-то мог бы запланировать. The, and
In fact, just over halfway through the week, и даже к середине той недели, done everything that I could imagine that we'd gone there to do. Я подумал, мы уже все сделали, что только могли. And I thought, what is to come next? Anyway, и думаю, что the ж Lord следующее? Showed us. И Господь показал нам. And I won't go into. There isn't time to go я не буду into the details, рассказывать. But, there was a prophecy given over me in the center мне. Of St. Peter's Square in Rome. Пророчество by these в messianic Jews. Получается, там which есть. Which was right in the center of the Vatican. Центр Ватикана, вот эта площадь Святого Петра, и там было мне пророчество от мессианского еврея. И в июле того года я решил. И там было четыре молодых человека, которые имели это призвание готовить ко второму пришествию. Из разных стран они были. We had a week in France. Поэтому мы решили встретиться все вместе. In fact, at the headquarters of the Prayer Union. Во Франции, в офисе молитвенного союза. When we got there, there were 16 and not 4. 16? 16, yes. И когда мы пришли в тот офис, там было 16 человек, а не 4, как мы планировали. It was like a Pentecost experience for a whole week. Это было необычно, потому что всю ту неделю такое ощущение было, как это Пятидесятница была. I thought I was going to teach about the second coming. Я думала, что я буду учить о втором пришествии. Было невозможно учить. Because every morning, потому что каждое утро worship, мы начали поклоняться. And when we began to worship, и когда мы начали поклоняться, на этом все заканчивалось. Учение было невозможно. Люди улетали далеко с Господом, падали на пол. Я не пытался прервать это. It was amazing because even when we were in the dining room, даже когда мы были в столовой, кто-то молился благословение на пищу. Somebody prayed a blessing and about three people fell under the table. И потом трое человек падают за стол или под стол. Столовой, обеденной. Amazing week. But удивительная неделя. It's funny. So at the end of the week, a lot смешно. Of them, they didn't know what this was about. И в конце недели эти все молодые люди уже не понимали, а зачем мы здесь собрались все, потому что я ничего не учил. Они не знали. Что это более сильное переживание, опыт, чем у них это было раньше. И больше и больше начало развиваться с того времени. I have a week with young people every year, but in the summer, but it's not, it, you know, the Lord does that at the beginning. That's not what happens every year, this exactly the same, but there is anointing the Spirit. Господь делает это в начале, не каждый последующий год. I'll share more about developments in toward Jerusalem Council 2 tomorrow. Again? I will share about the developments at this time with toward Jerusalem Council 2 tomorrow. И также я расскажу больше об этом втором Иерусалимском соборе. In 2002 I moved to Vienna. В 2002 году я переехал в Вену. In 2008 I had the sense I should have a house for this ministry and we bought an old house in the center of a historic town. И в 2008 году у меня было чувство, что нужно купить дом для этого служения. И мы купили старый дом в центре города. Интересно, что развились отношения с церковью Ульфа Экмана, Слово Жизни. Word of Life have churches across the whole of Russia and former Soviet Union. Церкви Слова Жизни есть церкви по всему бывшему Советскому Союзу. Более тысячи церквей. Several of them have pastors who are Jewish. И некоторые из этих пасторов являются евреями. И они открыты очень Израилю. And they've had a complete transformation of attitude towards the Catholic Church. И у них было абсолютное преобразование, другое отношение к католикам, католической церкви. Ulf Ekman works closely with the
who's leader of these all these free churches, he works closely with the Catholic bishop. И также Ульф Экман очень близко сотрудничает с католическим епископом. And I went up there to meet the bishop in February. И в феврале я встречался с этим епископом. That is enough for the moment. Ну, достаточно на сейчас. We'll take our break now. И сделаем перерыв. Okay. Of the one body and the coming of the Lord Yeshua in glory. Пришествие Иешуа Господа в славе. See, there is a close connection between unity and the coming of the Lord. Есть прямая связь между единством и пришествием Господа. And I want to look at some texts first that bring out this connection. Сначала рассмотрю некоторые стихи, которые указывают на эту взаимосвязь. For example, in Ephesians 4, Ефесянам 4, например, but it's worth looking at the first 6 verses of Ephesians 4. Ефесянам 4, первые 6 стихов. Now, remember, this is the letter in which Paul has already written about the reconciliation of Jew and Gentile. И помните, что в этом послании Павел уже писал, написал о примирении еврея the vision и of the one new man in chapter 2. О создании одного нового человека в второй главе. Now, the beginning of chapter 4, в четвертой главе. He says, as a prisoner for the Lord, then I urge you to live a life worthy of the calling you have received. Итак, я узник Господи, умоляю вас поступать достойно звания, в которое вы призваны. And he says, be completely humble and gentle. Со всяким смиренномудрием и кротостью. The importance here of humility. Важно здесь смирение. Be patient. Долготерпением. Bearing with one another in love. Снисходя друг к другу любовью. This is important point for unity. Это важный момент в единстве. With one another in love. Снисходя друг к другу любовью. Because there are some people we instantly like. Потому что есть некоторые люди, которые мы сразу любим. We do not instantly like. И есть люди, которых мы сразу не любим. But the Lord, we have to learn to accept one another. Мы должны научиться принимать друг друга. To bear with one another in love. Снисходить друг к другу любовью. So he goes on in verse 3 explicitly to speak about unity. В третьем стихе он явно говорит о единстве. Make every effort to keep the unity of the Spirit. Стараясь сохранять единство духа в союзе мира. So the relationship between unity and shalom. Это взаимоотношение шалом и единство. Мира и единства. He says to keep the unity of the Spirit. Он говорит, сохраняйте союз мира. Because when the Spirit is poured out, потому что когда изливается Дух Святой, in the Spirit between people who receive the one Spirit. Есть единство среди людей, которые принимают один и тот же Дух. And so he says in verse 4, и в четвертом стихе потом он говорит, one body, одно тело and one spirit. И один дух. And then comes the reference to the second coming. А затем ссылка идет на второе пришествие. Just as you were called to one hope when you were called. Как и вы призваны к одной надежде вашего звания. You see, the one hope is the one hope одна надежда. The Lord coming in glory. Того, что Господь идет в славе. The hope of the resurrection. Надежда воскресения. The hope of full salvation. Надежда завершения спасения. And so then he says, verse 5, one Lord, в пятом стихе он one говорит, faith, one baptism, один Господь, одна вера, одно one крещение, God and Father of all, один Бог, Отец who всех, is over all, который над and всеми, through all, and и через in всех, all. И во всех нас. And so, you see that it is there's one Lord, есть один Господь, one Spirit, один Дух, one body, одно тело, and there's one hope, и одна надежда. And so,
here we have clearly this relationship between unity of the body, тела, and the one hope, и одной надеждой, because there's only one Lord, потому что есть только один Господь, and all believers, whether they're united or not, все верующие, объединены ли они или нет, only have this one Lord who's coming, у них есть только один Господь, который kingdom. Грядет, и одно царство. And you see further on, и дальше видим, in verse 11, в 11 стихе, he speaks about some of ministry callings. Он говорит о некоторых призваниях служений. He gave some to be apostles, одни апостолы, some to be prophets, другие пророки, some to be evangelists, другие евангелисты, some to be pastors and teachers, другие пастыря, учителя, to prepare God's people for works of service, к совершению святых на дело служения, so that the body of Christ may be built up, для созидания тела Христова. So the body has to grow, потому тело должно расти. And it says then until we all reach unity, доколе все придем в единство, in the faith, веры, and in the knowledge of the Son of God, и познание Сына Божия. So the unity is unity in Jesus. Поэтому единство — это единство в Иисусе. It's unity in the knowledge of Jesus. Это единство в познании Иисуса. And here it's a mistake to think we can have one experience and then we simply know Jesus. Ошибочно думать, что только благодаря одному опыту мы можем познать Иисуса. When we have a conversion experience, когда мы обращаемся, and the Lord shows Himself some way to us, и каким-то образом Господь является себя нам, we know the Lord Jesus is real. Мы знаем, что Господь Иисус реален. When we say yes to Him, когда мы говорим Ему да, we believe in Him, мы верим в Него, then yes, we. It is the beginning. Тогда это начало. Because the birth, the rebirth, is a beginning. Потому что новое рождение, рождение свыше, это начало. But then we have to know more and more about Jesus. Затем нам нужно больше и больше узнавать Иисуса, об Иисусе. And we have to grow in the knowledge of Him. Мы должны расти в познании Его. Until we reach unity in the faith and in the knowledge of the Son of God. Пока мы не придем в единство веры и познания Сына Божьего. And become mature. Станем зрелыми. Attaining to the whole measure of the fullness of Christ. И в меру полного возраста Христова. And so, in some way, Paul is saying, Jesus will not come until there is a fullness. Иисус не придет, пока не будет полноты. The word fullness is an important word in Paul. Слово полнота всегда очень важное значение имеет в посланиях Павла. This word comes twice in Romans 11. Еще также в Римлянам 11 главе появляется это слово. But not all the translations bring this out. Но не во всех переводах это видно. But in Romans 11, но в Римлянам 11, it speaks about the fullness of Israel. Говорится о полноте Израиля. In verse 12. В 12 стихе. Where he says, if the transgression, their transgression, that is of Israel, means riches for the world. Преступление Израиля — это богатство для мира. Their loss means riches for the Gentiles. И их потеря — это богатство для язычников. То насколько больше fullness bring? То насколько больше богатство принесет их полнота, либо то насколько более их полнота. Сказано о полноте Израиля.
И также 11:25 Римлянам 11:25 он говорит о полноте язычников. This translation I have says Israel has experienced a hardening in part. Израиль отчасти переживает ожесточение. Until the full number of the Gentiles has come in. Пока не войдет полнота язычников. But in fact, the Greek text says the fullness. А в греческом говорится полнота язычников, ну как и в русском. Full number is an interpretation. В английском полное число войдет, на русском, греческом полнота язычников. There's a fullness. Существует полнота. That's being prepared, a fullness of Israel. Полнота Израиля. And a fullness of the Gentiles. Полнота язычников. Of the nations. Народов. And so, you see, Paul is speaking in Ephesians 4:13. И Павел говорит, which will be built up until we attain the whole measure of the fullness of Christ. Пока мы придем в единство веры, в мужа совершенного, в меру полного возраста Христова, в меру полноты Христа, в меру полноты Его тела. В этой полноте есть Израиль, и также язычники, полнота и тех, и других. In Colossians 2, Колоссянам 2, something a bit similar, похожие слова. Paul prays that the believers may, verse 2, that Колоссянам, they may have the full riches of complete understanding. 2:2, дабы у вас было всякое богатство совершенного разумения для познания тайны Бога, namely Christ, и Отца, и Христа, in whom are hidden all the treasures of wisdom and knowledge, в котором сокрыты все сокровища премудрости и ведения. So we're going to be growing in the knowledge of Jesus, потому мы будем расти в познании Иисуса, who He is, His place in God's plan. И growing the knowledge of who Jesus is. Подрасти познание Иисуса. Of His place in God's plan. Также Его месте в Божьем плане. His role in the completion, in the fullness. Его роль в полноте, в завершении. And we grow more and more in this. Совершенности. И мы больше и больше будем расти в этом, в понимании всего этого. Все это является подготовкой к пришествию Господа. You see, in Ephesians 1, Ефесянам 1, verse 10, it speaks about the times reaching their fulfillment. Говорится о полноте времени, полноте времен. And he says God's plan is to bring all things in heaven and on earth together under one head, even Christ. При полноте времен он хочет соединить небесное, земное под главою Христом. Это Божий план. This is unity. Это единство. All things, everything in heaven and on earth, чтобы все земное, все небесное together, было соединено under one head, под одной главой, even Christ. Христом. And that is what the Holy Spirit is doing. И вот это и делает Дух Святой. Now another image that speaks of the unity and of the preparation. Еще один образ, for the coming of the Lord, образ единства, подготовки. Это образ невесты. And there's something on this in Ephesians. И также об этом сказано в Ефесянам, в пятой главе. See where Paul speaks about. He makes a comparison. Когда Павел сравнивает единство мужчины и женщины в браке сравнивает это с единством Иисуса и Церкви.
says that husbands are to love the wives. Он говорит: мужья, любите своих жен. Verse 25. 25 стих. Just as Christ loved the church. Как и Христос возлюбил церковь и предал себя за нее. He says to make her holy, чтобы осветить ее, cleansing her by the washing with water through the word. Очистив баню водную посредством слова. Verse 27. 27 стих. And to present her to himself, чтобы представить ее себе, as a radiant church, славную церковью, without stain or wrinkle or any other blemish, не имеющую пятна или порока, but holy and blameless. Чего-либо подобного, но святая и непорочна, дабы она была святая и непорочна. Это делает Дух Святой all through the history. Во всей истории. It may not always look like this, и, возможно, не так это выглядело, but God is preparing the bride. Но Бог подготавливал невесту. And this means purification of the bride. И это означает очищение невесты. And so, how does this touch on unity? Как же это относится к единству? Well, there is only one bride. Есть только одна невеста. Friend of mine who often teaches on this. Мой друг часто учит на эту тему, говорит. Jesus is coming for one bride. Иисус приходит за одной. Not for a harem. Иисус приходит за одной невестой, а не за гаремом. Okay. So, you see, and so we have this image of in the book of Revelation. И как мы также видим образ в Откровении. Speaks about the wedding supper, the wedding feast of the Lamb. Где брачный пир Агнца. So, in verse 19, chapter 19. Глава 19. It says in verse 9, стих 9, blessed are those who are invited to the wedding supper of the Lamb. Блаженные, имеющие участь в брачной вечере Агнца. But earlier it said, кто приглашен туда. Verse 7, но в 7 стихе говорится, let us rejoice and be glad and give him glory, да возрадуемся, возвеселимся и воздадим ему славу, потому что настала вечеря Агнца. Брачная вечеря Агнца, и невеста приготовила себя. So the bride is being made ready. Поэтому невеста подготавливается. And as Ephesians 5 has said, this involves purification. И как Ефесянам 5 главе говорится, что для этого необходимо очищение. Fine linen, bright and clean, was given her to wear. Again, where? Revelation 19:8. Должно ей облечься весон чистый и светлый. Fine linen stands for the righteous acts of the saints. Весон чистый, либо хлопок чистый даже. You know, so, это праведность. This is a picture of the bride being made beautiful. Картина того, как украшается невеста, как you она делается красивой. In Ezekiel, вы помните в Иезекииле 16, there's this picture of the Jerusalem. Картина Иерусалима. And where the Lord chooses her, когда Господь избирает ее, and he makes her beautiful, and he gives her beautiful, it says, in verse 9, I bathed you with water, девятом стихе, and washed the blood from you, водою, and put ointments on you. И смыл с тебя кровь твою, I помазал clothed тебя you with an embroidered елеем. Dress, and put leather sandals on you. Надел на тебя зубчатое платье, I dressed you in fine linen, обул тебя в софьяновые сандалии, подпоясал тебя весоном, покрыл тебя шелковым покрывалом. И такая же фраза находится в Откровении, весон. Слово. How verse
Further in end of verse 13, you became very beautiful. 13-м стихе ты. And rose to be a queen. Ты стала чрезвычайно красивой. Достигла царственного величия. Пронеслась по народам слава твоя. Ради красоты твоей. Потому что она была вполне совершенна. И в 15 стихе пророк говорит, но ты понадеялась на красоту твою и, пользуясь славой твоей, стала блудить, пользуясь красотой своей. Поэтому Иерусалим наказан. At the end of that chapter from verse 60, и в конце той главы, 60 стих, speaks about the restoration of Jerusalem. Говорится о восстановлении Иерусалима. But you see, this is connected with this preparation of the bride. И знаете, это взаимосвязано с подготовкой невесты. So there's a connection between the bride and Jerusalem. Есть взаимосвязь между невестой и Иерусалимом. We see this in Revelation 21. И это мы читаем в Откровении 21 главе. John sees this vision of the heavenly city, видение небесного города, the holy city, the new Jerusalem, святого города, нового Иерусалима, out of heaven, который сходит с небес от Бога. Revelation 21 verse 2. Откровение 21:2. Подготовленная как невеста, одетая для мужа своего. Now, the heavenly Jerusalem is not a replacement for the earthly Jerusalem. И знаете, что небесный Иерусалим не является заменой земному Иерусалиму. I'm not going to give a whole teaching on this, but you see, the picture at the end is that everything is brought into one. И видишь, что в конце тоже этот образ, что все соединено вместе. В пришествие Господа небесное соединяется с земным. Это означает глубокое преобразование всего земного и завершение очищения. Каким же образом мы имеем отношение к всему этому? Когда мы принимаем Дух Святой, yes, we receive new life. Да, мы получаем новую жизнь. We receive the love of the Father. Мы получаем жизнь Отца. We receive мы получаем power. Силу. But we receive the hope. Но мы получаем надежду. When we receive the Holy Spirit, и получив Дух Святой, the hope, this one hope is put inside us. В нас вложена одна надежда. See, Paul writes in Titus chapter 2, Павел пишет в Титу, about второй главе, hope, о благословенной надежде, the glorious appearing of our Lord and Savior Jesus Christ. О славном пришествии, надежде славного пришествия нашего Господа Иисуса Христа. Poured into us by the Holy Spirit. Эта надежда дается нам Духом Святым. So we find in Romans 5. Также в Римлянам 5 главе мы видим. Verse 2. Во втором стихе. We rejoice in the hope of the glory of God. Мы радуемся в надежде славы Божьей. Then he says in verse 5. Затем он говорит в пятом стихе. Romans 5:5. Римлянам 5:5. Hope does not disappoint us. Вера, надежда не постыжает. Because God has poured out His love into our hearts by the Holy Spirit, Бог излил свою любовь в наши сердца Духом Святым, который живет в нас. So we don't have to ask to be given the hope. Поэтому нам не нужно просить о надежде, чтобы нам ее дали. If we have the Holy Spirit, если у нас есть Дух Святой, the hope is in us. То надежда внутри нас. But like all the work of the Spirit in us, мы, как всякое we дело have to receive it. Духа Святого внутри and нас, we мы have должны to принять. Exercise it. Мы должны применять это, принять это. And so it's important that we express our hope. И очень важно, чтобы мы выражали нашу надежду, применяли ее.
But you see, the teaching of Paul и также учение Павла is that when we receive the Holy Spirit, в том, что когда мы получаем this Дух Святой, is the gift of first fruits. То это дар первых плодов. The full harvest will come later. И полная жатва наступит позже. But it's like the seed is planted in us. Это как бы семя нас посеяно. It's all given to us. Все это нам дано. But like in seed form. Но в виде семени. So in verse, he speaks about the phrase first fruits comes in Romans 8:23. И Римлянам 8:23 там говорится о первых плодах. But you see, I want in Romans 8. This is a very important chapter for understanding the work of the Holy Spirit in preparing for the second coming. Духа Святого в подготовке ко второму пришествию. And particularly the part, well, you see, it says in verse 14-15, those who are led by the Spirit of God are sons of God. Духом Божиим, суть сыны Божии. So he says in verse 15, и потому в 15 стихе говорит, вы не приняли духа рабства. So because the Spirit's given to us, и потому что Дух Святой дан нам, мы взываем Ава, Отче. Мы знаем Отца. We have a relationship with the Father. Мы знаем взаимоотношения с Отцом. And he says the Spirit testifies with our spirit that we are God's children. Духу нашему, что мы дети Божии. Через дух. I know I am a son or daughter of the Father. Я знаю, что я сын либо дочь отца. But then verse 17 is important. В 17 стихе. If we are children, а если дети, children of the Father, отца, then we are heirs. То мы наследники. We have an inheritance. У нас есть наследие. And this is what leads into teaching about the coming glory. И это нас подводит к учению о грядущей because славе. The Spirit is given to us, потому что Дух дан нам. We have an inheritance. У нас есть наследие. We are heirs. Как наследников. So he says we are heirs, heirs of God and co-heirs with Jesus, with Christ. Наследники Божии, сонаследники же Христу. But this means sharing in his sufferings. Если только с ним страдаем. In order that we may also share in his glory. Чтобы с ними прославиться. Then he goes on verse 18. Затем к 18 стиху переходит. He says, "I consider that our present sufferings are not worth comparing." Ибо думаю, что нынешние временные страдания. That will be revealed in us. Ничего не стоит в сравнении с славой, которая откроется в нас. So there is a coming glory. Поэтому есть грядущая слава. This is the inheritance. Это наследие. Is the glory to come. Грядущая слава. It's the full revelation of the glory of Jesus. Полное откровение о славе Иисуса. It's us being taken completely into this glory. И когда мы полностью будем введены в эту славу. And then he speaks about the whole creation. Затем он говорит о всем творении. This is a very Jewish perspective. Это очень еврейская перспектива. Because you know, there was always through the whole Testament this deep conviction: the God of Israel is the God who has created the universe. Бог Израиля это тот же Бог, который создал Going right through the Old Testament. Вселенную. Эта мысль прослеживается во всем Ветхом Завете. Paul, he says, creation waits in eager expectation for the sons of God. Тварь с надеждой ожидает откровения сынов Божиих. Творение says the creation is subjected to frustration. Творение покорилось суете, не добровольно, but by the will of the one who subjected it. Но по воле покорившего ее. In hope that the creation itself надежде, что само творение will be liberated from its bondage to decay, освобождено будет от рабства тлению, and brought into the glorious freedom of the children of God. Свободу, слава детей Божьих. Now,
Verse 22, we know that the whole creation has been groaning as in the pains of childbirth. Мы знаем, что вся тварь совокупно стенает и мучится до ныне. And so Paul is using this image of the pains of childbirth. И Павел использует этот образ рождения. Of the whole creation. Рождение всего творения. The whole creation, he says, is groaning. Все творение стенает, мучится. Because God is preparing something. Потому что Бог even in the whole creation. Готовит что-то даже в самом творении. And he says, not only so, not only the creation, не только творение, but we ourselves who have the first fruits of the Spirit. Но и мы сами, имея начаток духа. We groan inwardly мы, as we wait eagerly for our adoption as sons, себе стенаем, the redemption of our bodies. Усыновление, искупление тела нашего. So, because we're given the Spirit, потому что нам дан дух, we groan. Мы растем. We long for the full deliverance. Мы стенаем. Мы страшно желаем полного освобождения, которое будет при воскрешении тел. Мы желаем конца страдания. Мы желаем завершения духовной борьбы. You see, and so he's saying that then in verse 24, for in this hope we were saved. И в 24 стихе мы спасены в надежде этой. You see, this hope belongs to the work of salvation. И видите, что эта надежда включена в дело спасения. И когда мы приняли Дух Святой, когда наши грехи прощены, fullness is placed inside us. Внутри нас помещается надежда полноты. Sometimes you can hear teachings. Иногда можно услышать учения, которые говорят, when you receive the Holy Spirit, or when you receive Jesus, вы примете Иисуса, либо принимаете like Дух Святой. And it can be suggested you shouldn't have any more problems. Такое ощущение, что у вас будет все, и больше у вас не будет страданий, не будет никаких проблем. Это нонсенс, это неправда. Когда у нас есть Дух Святой, у нас есть надежда, у нас есть уверенность, что Божий план исполнится, завершится. У нас есть надежда. Но ничего здесь не сказано о том, что нам не придется страдать, что это решит все наши проблемы. We're given the hope. Но нам дана надежда. That gives us the strength and the vision. Таким образом у нас возникает сила и видение. To go through everything. Чтобы пройти через все. Knowing that the victory will belong to Jesus Christ. Зная, что победа будет за Иисусом Христом. And so he's speaking now in verse 26. И в 26 стихе. He says, in the same way, the Spirit helps us in our weakness. Дух подкрепляет, помогает нам в наших немощах. We do not know what we ought to pray for. Ибо мы не знаем, о чем молиться. Now, I think this doesn't just mean the experience of we know we ought to pray, but we're not sure how. Я думаю, что это не только я, но когда мы знаем, что нужно молиться, но не знаем о чем. И контекст этого наследия в том, что стенание о том, чтобы наступила полнота. И он говорит, мы не знаем, как молиться о полноте. Мы не знаем, как молиться о пришествии Господа. Мы не знаем, как молиться о подготовке невесты. Но сам Дух ходатайствует за нас. Стенает такими словами, которые такими воздыханиями, которым нельзя выразить словами. И видите, что этот образ стенания три раза появляется. Все творение стенает. Верующий стенает. Те, которые наполнены Духом Святым,
цветом, как первыми плодами. И Дух Святой стенает, воздыхает, стенает. Дух Святой желает, продвигает все вперед. И Дух Святой с трудом ожидает, когда все наконец будет завершено, когда будет полнота всего. И должна быть полнота народов. Должна быть полнота Израиля. Дух Святой стенает, воздыхает. И как Павел говорит, что мы также испытываем это. Я думаю, что когда мы открыты Духу в нашем сердце, мы принимаем Дух Святой внутри себя, мы также начинаем стенать. И мы испытываем эту молитву стенания. И я знаю таких людей, которые тоже так молятся, как в родах, как рождают ребенка. Некоторые люди даже думали, что что-то неправильно со мной. Нет, нет, совсем. Дух Святой на самом деле действует в вас. И то, что рождается, это грядущее царство. И много борьбы происходит, и боли. You see, the pain of the mother in childbirth, боль матери при рождении ребенка, is a very constructive pain. It's part of bringing forth new life. Конструктивная боль в том, чтобы дать новую жизнь. When we go to the dentist, это не боль, когда мы идем к стоматологу, либо что-либо подобное. Боль не обязательно конструктивна, либо созидающая. Просто мы хотим избавиться от той боли поскорее. И женщина знает, что она дает жизнь новому, новую жизнь. Некоторые люди принимают это стенание намного больше, чем другие. Experiencing this in your prayer. Есть ли кто-либо здесь, кто уже испытывает это в вашей молитве? Don't be shy. Yes. Okay. Right. But let it happen. И позволяйте этому происходить. Because it's important. Потому что это важно. Let the Spirit take His time. Пусть Дух Святой. The mother does not control how long the birth is going to be. Дух Святой возьмет столько времени, сколько наше надо, и мать не контролирует, когда ребенок родится. And so this prayer of groaning is very important. Поэтому эта молитва стенания очень важна. It is the Spirit groaning in us. Это Дух стенает внутри нас. But the work of bringing everything together in unity is a huge battle. К единству — это огромная битва. Because people, you know, the divisions are the result of sin. Потому что все разделения — это результат греха. And people are attached to their own ways. И люди прилепились к своим старым путям. There's a big dying that has to happen. Сначала должна произойти смерть. For people to большая смерть, умирание, прежде чем люди войдут в красоту Господню. But and this is part of the struggle. И это часть борьбы. And so the groaning is also related to unity. И поэтому стенание также взаимосвязано с единством, то, что дает Дух Святой, единство одного тела и единство невесты, одной невесты. Now, you know, I think here I want to say that it's not true that denominations do not matter. И здесь бы хотелось сказать, что неправда, что деноминации не имеют какого значения. И нельзя забывать различные деноминации или колена, из которых мы вышли.
Потому что каждая деноминация, каждая традиция подобна семье. Семья со своими недостатками, но также со своими сокровищами. И каждая группа, исповедующая имя Иисуса, несет сокровища от Духа Святого. But each family is also carrying other things that are not treasure. Каждая семья также несет другие вещи, которые не являются сокровищем. This is like all our families. Это как во всех наших семьях. We have family shame and family glory, if you like. Есть семейная слава и семейный позор. But the work of unity и дело единства – это исповедать позор. Is allowing the Lord to deal with позволить Господу разобраться с грехом, потому что это позорные вещи, которые являются барьерами к единству, и все наши упрямости, всего нашего упрямства, и сокровища, которые принадлежат каждой из наших семей. Это работа Духа Святого. Сокровища каждой деноминации, каждой церковной группы. Сокровища Духа Святого. И то, что Дух Святой дал этой семье, to what the Holy Spirit has given another. Невозможно противопоставлять сокровища, данные Духом Святым, другой семье. Противопоставление происходит из-за человеческого греха. Или оппозиция. И дело в том, чтобы все соединить в единстве. Это дело каждого, каждого верующего. But also of each community of faith, также каждой общины верующих, and each grouping of believers, каждой группе верующих, для того, чтобы быть более глубоко очищенными, brought into more and more into the unity of the one body, и быть введенными все больше и больше в единство одного тела. And this also applies to the Messianic Jews. И это также применимо к мессианским евреям. Потому что у мессианских евреев есть древняя семья, но в то же самое время они являются одними из самых молодых и самых заметных среди молодых верующих. К сожалению, не все мессианские евреи объединены. И некоторые борются и обвиняют друг друга. Я это видел. Но Господь это все может преодолеть. Есть одна неофициальная группа католиков, мессианских евреев, встречающихся каждый год. And this group was the initiative of the personal theologian to Pope John Paul II. Это была по инициативе Иоанна Павла II. Because he, in 1997, потому что в 1997 году two Messianic Jewish brothers from Jerusalem, встретился с двумя мессианскими братьями, Бенджамин Рувим из Иерусалима. И он был очень впечатлен ими. Они очень благочестивые люди, пророческие. И они принимали участие в недельной молитве. Near Rome, a week of prayer and fasting. Rome. Это недельная молитва и пост недалеко от Рима. And
It was at the end of this week that these two brothers had this meeting with the Pope's theologian. Ту неделю эти два брата общались с теологами римскими. Of these two brothers with Pope John Paul II. И потом они организовали встречу этих двух братьев с Иоанном Павлом II. And a bit later, the Pope's theologian contacted me. И немного позже теологи папы они связались со мной. And said they wanted to start a group of having some leading Catholics meeting with Messianic Jews. И сказали, что хотят начать группу ведущих католиков, служителей католических, в том числе мессианских евреев, мессианских верующих. Первая встреча была в 2000 году. Я был частью этой группы. Five Messianic Jews from Israel. Там было пять мессианских евреев из Израиля. First year, and two from the United States. В первом году и в первый год и два еврея мессианских из Америки. Now, at the Америки. Beginning, some of the Messianic brothers from Israel. И в самом начале мессианские братья из Израиля. To one of the Messianic Jews from America. Противоречили некоторым. Мессианским евреям из Америки. Totally disagreed with their teaching. Потому что они абсолютно не согласились с учением. And we said, I had to say to the Messianic Jews. И мне пришлось сказать этим мессианским евреям. The Catholic Church is not interested in meeting one or two Messianic Jews. Ну, послушайте, католическая церковь не заинтересована в том, чтобы knowing anything about others who have different teachings. В том, чтобы только с одними мессианскими верующими встречаться и ничего не знать о других, которых даже может разное учение. In the Catholic Church there would be more understanding of the whole Messianic Jewish movement. И цель всего этого для того, чтобы у католической церкви было больше понимания о мессианском еврейском движении. Мы должны были сказать тем евреям, вы все мессианские евреи, соглашаетесь вы или не соглашаетесь друг с другом, вы должны это признать. И поэтому было очень интересно. Первые три года этих встреч пока были дискуссии, эти мессианские евреи постоянно друг с другом дрались. Ну, в плане спорили, дискутировали. Особенно, когда доходили до определенных тем. И нам нужно было получить два документа от мессианских евреев, а один документ от католиков. Потому что мессианские евреи не могли прийти к общему мессианско-еврейскому знаменателю. Поэтому каждый оставался со своей позицией, со своим мнением. И католики говорили между собой, нам надо им вызов бросить, им мессианским евреям. Как-то их... Messianic Jews decided the next year. И в следующем году мессианские евреи решили. I think the fourth year of meeting. Это, кажется, был четвертый год, 2004 год, четвертый раз. They decided to meet a day early. Who? The Messianic Jewish team. А, мессианская еврейская команда решила встретиться на день раньше, до официальной встречи, прежде чем придут католики. И они сказали, сначала мы помолимся вместе, целый день вместе. Это на самом деле был Дух Святой, потому что произошло чудо. И в том году, когда они помолились вместе целый день, они больше не ругались друг с другом. And I remember one of the brothers who one of the messianic leaders there. И помню, один мессианский лидер там находился,
Он из Израиля был, он сильно протестовал этому американскому еврею. И когда встреча закончилась, американский брат говорит, а израильский брат говорит, аллилуйя. Этого никогда раньше не было. И потом еще в 2008 году presented one paper to the Catholics. 2008 году, первый год, когда мессианские евреи наконец-то предоставили один целостный документ, либо материал. Они все согласились по поводу того, что они там написали. И каким-то образом Бог использовал католиков для того, чтобы соединить мессианских евреев. И то, что я увидел в этом, очень важно. Когда некоторые из израильских братьев протестовали этому американцу, они читали то, что он написал. Им это не нравилось. Поэтому они сомневались в том, является ли он по-настоящему верующий. Но когда они познакомились с ним, за несколько лет этих встреч, они слушали его, тем больше они узнавали, что он искренне верующий. Но даже и тогда они совсем не соглашались. Просто появилась любовь и уважение, общение, братство, которого раньше не было. И это важно. Я думаю, что это был дар католиков, Бог использовал католиков для мессианских евреев. И среди католиков есть большое разнообразие. Это то, как мы живем, католики. И другой католик, тоже, он является моим братом, там, даже если мне что-то не нравится. Я думаю, что мессианские евреи следуют протестантской традиции. Они сначала судят доктрину, а потом решают, будут ли я с ним общаться. На самом деле вы человека не знаете, и поэтому есть разные люди, они делятся из-за разных учений. Это производит разделение. But you see, this coming together и видите, что это has to happen единство должно произойти as part of the preparation for the coming of the Lord. Как часть подготовки к пришествию Господа. Because there's one bride. Потому что есть одна невеста. And also, that when we do not listen to each other, и когда мы не слушаем друг друга, when we're opposed to each other without really knowing each other, когда мы противостоим друг другу, на самом деле, не зная друг друга, The sin in this. Тогда в этом есть грех. This has to be purified. И это должно быть очищено. This cannot come into the kingdom. Это не может войти в царство. You know, in the book of vision of the heavenly city that Jerusalem comes down to earth in Revelation 21. И когда небесный Иерусалим сходил на землю, в Откровении описано. Says nothing impure can enter into it. Там написано, ничто нечистое туда не войдет. So we have to be purified of all these things. Мы должны быть очищены от всего этого. Our divisions, наши разделения, and our bad attitudes to each other, и наше плохое отношение друг к другу, more clearly than anything else, намного things that have to be purified. Лучше всего это показывает на то, что должно быть очищено. There's a very close connection поэтому есть очень work for unity близкая взаимосвязь между and preparation for the coming of the работой Lord. По направлению к единству и пришествием, возвращению Господа. See, and actually this was strongly in this teaching of this French pastor. И в принципе
Это очень сильно прослеживалось в учении французского пастора, который очень сильно повлиял на меня, в понимании места Израиля, и как все направлено к второму пришествию. And so you remember at the beginning of the week, on the first morning, you had four words written on the board. И как вы помните, в первый день я написал четыре слова на доске. Revival, пробуждение, renewal, обновление, reform, реформация, and restoration, восстановление. Now, all of these are works of the Holy Spirit. Все это дело Духа Святого. But of course, all of these there can be distorted forms of each one. Ну, конечно, каждая из этих форм это как небольшое разнообразие. I'm not saying that everybody, everything somebody says is revival or renewal or reform must be just good. I'm not saying that everything that people call revival must be good. И также я не говорю, что то, что люди могут называть пробуждением или обновлением или еще чем-либо, обязательно это так и есть на самом деле. Distortions are always possible. Всегда возможны искажения. Or things that are mixed. Или что-то подмешано. Part в этом. Holy Spirit and part not. Когда часть дела Дух Святой, часть не Дух Святой. We have to discern. И мы должны иметь различение. But the Holy Spirit is working to produce all these things in authentic expression. Но Дух Святой, если производит это все, так это все подлинно. Revival. Это по-настоящему. Renewal. Будет это пробуждение, обновление. Reform. Реформация. And restoration. И восстановление. And I'll just mention each of these, but it's important to see that all are needed. Все, что все эти четыре формы необходимы, все четыре нуждаются друг в друге. For God's work to be complete. Для того, чтобы Божья работа была завершена. See, revival, this is focused on outpourings of the Holy Spirit. И видите, что пробуждение сфокусировано на том, что был излит Дух Святой. Visitations from above. Либо же небесные посещения. Which impact people? Что влияет на людей? Which produce conversions? Что приводит к обращению? Which produce repentance? Что приводит к покаянию во грехах? And which are producing life where before there was just death? Что производит жизнь, где раньше была смерть? And so revival is absolutely foundational. Поэтому пробуждение оно занимает and it's focused on основной позиции. In a way on each believer. It's focused on each believer. И пробуждение сфокусировано на каждом верующем. But happening on a big scale. Но пробуждение происходит в больших масштабах. Now the word renewal, слово обновление, is talking more about what is the refreshing, больше как освежение, обновление, the bringing to life again, снова возвратить к жизни, what то, is что, not bad, which is originally from God, то, что было первоначально от Бога, but which has got tired. На то, что износилось, which has lost its утратило dynamic, свою динамику, which is not having the impact it used to have, и что больше не имеет того влияния, которое раньше оказывало. And so it needs renewing поэтому by the Holy Spirit. Нужно обновление. Этой вещи нужно обновление Духом Святым. This applies to believers, это применимо к верующим, but it also applies to communities, но также применимо к общинам, churches, церквям, and to movements, к движениям. And it happens to all of them. Это происходит с каждым из них.
You see, the Pentecostal movement. И знаете, что пятидесятническое движение. Now is in its fourth or fifth generation, maybe. Сейчас, может быть, уже переживает пятое поколение внутри себя. And by fourth or fifth generation, you see the need for renewal. И уже в пятом поколении вы видите, что есть нужда в обновлении. Having again the freshness of the beginnings. Для того, чтобы была та свежесть, которая была в начале. But there's also the word renewal refers to going deeper. Также обновление относится к тому, чтобы углубиться, глубже. You see, in Romans 12. Римлянам 12. Verse 2, Paul writes, do not conform any longer to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. You see, so often when people are converted, they really... Their heart changes. Изменяется их сердце. There is repentance for sin. Также покаются в грехах. They change their way of life. Они изменяют свой стиль жизни. They stop old habits that were bad. У них больше нету прежних привычек плохих. But there's still a process of renewing the whole way we think. Все еще происходит процесс обновления нашего мышления, Now, образа нашего мышления. You know, it's possible for a radical conversion to take place very quickly. Возможно, что произошло радикальное изменение, очень быстро, обращение даже. In the New Testament we have the example радикальное of Paul пример этому мы видим on the road to Damascus. Павла на пути в Дамаск. Just in a moment, the Lord has this encounter while he's traveling on his way to persecute the believers. На своем пути, чтобы преследовать верующих. So it's possible for conversion to happen just very fast. Поэтому обращение может произойти очень быстро, но there still remains a task of bringing our whole lives все равно есть еще это задание, чтобы вся жизнь преобразовалась, стала похожей на жизнь Иисуса. И в частности, all the ways we think, то, как мы думаем, как мы мыслим, all the presuppositions we have, you know, все наши предрассудки, assumptions we have, какие-то идеи, and this is what предположения. Paul is talking about. Об этом Павел говорит. In Romans 12:2, в Римлянам 12:2. Transformed by the renewing of your mind. Обновлением ума вашего. And so in 1 Corinthians 2, 1 Коринфянам 2, verse 16, стих 16. Paul says, Павел говорит, we have the mind of Christ. У нас ум Христов. We have but another place in Colossians 3, he says we have to put on this mind of Christ. А в Колоссянам еще есть стих, есть мы должны облечься в ум Христов. And it's obvious the disciples did not immediately understand or the whole way the Lord Jesus thinks and как Иисус думает. And so we need this is a work of the Holy Spirit Поэтому also. Это также работа Духа Святого. But renewing means also it means the Holy Spirit renewing означает, the whole Дух Святой of the life of our congregations, нашей общины, of the denominations, movements means renewing of worship, renewing of teaching, and you know I was
This is part of what I experienced coming into this renewal movement within the Catholic Church. So it means centering everything in a new way on Jesus. Это означает по-новому все сосредоточить, сфокусировать на Иисусе. Because many things which were originally centered on Jesus, потому что многие вещи, которые первоначально были сфокусированы на Иисусе, через некоторое время люди теряют этот фокус. And it has to be rediscovered. И нужно снова найти этот центр. And when it's rediscovered, и когда вы there's находите new life. Этот центр, приходит новая жизнь. So both revival and renewal are needed. Поэтому необходимо как пробуждение, так и обновление. You see, revival without the renewal dimension. Видите ли, что пробуждение без обновления. It may mean big numbers of people are impacted. Может означать, что by the Lord. Господь повлияет на большие массы людей. But it doesn't bear the long-term fruit in the way the Lord wants. Плодов, так как этого хочет Господь. There has to be revival должно and быть пробуждение renewal. И обновление. Now, reform is also needed. И также необходима реформация. Which means that where there are things that are really wrong и означает, если in the churches, like there were если, things that were really wrong in the Catholic Church before the Protestant Reformation. В церкви, католической, до начала протестантской the things that were really wrong need очень to be removed. Вещи, которые должны быть удалены. Forms of corruption. Формы коррупции. And of just really worldly ways либо же мирские getting into the church. Мирские пути входят в церковь. And this is always possible. И это всегда возможно. And also in movements that begin by being filled with the Spirit. Также в движениях, которые начинаются с того, что они исполнены Духом Святым. You know, one of the ways in which movements of the Spirit can become corrupt и каким образом движение Духа Святого может when movements of the Spirit are very successful. Again? Movements of the Spirit impact people. Движение от Духа Святого there is success. Влияет на людей. Это успешное движение. Есть успех, есть влияние. But impact and success bring dangers. Но также влияние и успех приносят с собой опасность. First of all, there can be the danger of pride. Во-первых, опасность гордости. Of people thinking this is due to us. И, во-первых, люди подумают: о, это благодаря нам. And where there isn't a humility, если нету смирения, there's a real danger. Существует настоящая опасность. And another thing that happens when there's success, еще что происходит, когда происходит you get успех, more money. Вы получаете больше денег. And then when you get a lot of money, и когда вы получаете много денег, you get other dangers. Возникают и другие опасности. And the danger of greed. И опасность жадности. And the danger of алчности. Successful pastors. И опасность для успешных пасторов, которые очень разбогатевают. And there's a tendency for people who become very rich и тенденция существует для to love their riches. Очень богатых людей возлюбить свои богатства. You know, and these are big dangers. И видите, что это большие опасности. And they do produce scandals и которые, в свою очередь, приводят and к скандалам. Things that are really abuses или же к злоупотреблениям, which mean reform is always needed. И что означает то, что всегда необходима реформация. But the difference between reform, revival and renewal are both are totally positive. Revival and renewal are positive. Если взять обновление и пробуждение, там позитивное влияние, когда Дух Святой приносит новую жизнь. Позитивный результат. В реформации реформация необходима для новой жизни. Reform is dealing with the evil. Но в процессе реформации it's getting rid of разбираемся со злом, с пороками, с тем, от чего нужно избавиться. Now, I want to
say a little about restoration. Также немного хочу сказать о восстановлении. This word was on my list on Monday. И это был в моем списке слово в понедельник. And I haven't used it as much since as the other words. Я не так часто его использовал, как по сравнению с другими словами. What is meant by restoration? Но что означает восстановление? Well, one of the things we see with the outpouring of the Holy Spirit. То, что мы видим в процессе излияния Духа Святого. In the 20th century, 20 веке, is that the Lord is restoring things Господь восстанавливает все, that had been either lost, что было утеряно, либо утерянным, or forgotten, либо забыто, or just neglected, либо же отвергаемо. An obvious example here is the примеры, whole area of spiritual gifts. Это сфера, целая сфера духовных даров, prophecy, пророчеств, and healing, исцелений. So on, and I mentioned how, in fact, there began to be a rediscovery of healing ministry даже, как я говорил, о том, что снова during the 19th century, исцеления, служение исцеления even before the beginnings of the Pentecostal это было даже до начала пятидесятнического движения. But here there are elements being rediscovered that are clearly part of the biblical heritage как бы открывают заново какие-то that are библейские clearly witnessed to in the New Testament которые находятся в Библии и об этом ясно сказано в Новом Завете part of the life and ministry of Jesus и что это было частью служения Иисуса. And also part of what he told his disciples to do. Также часть того, что он приказал, повелел, заповедал своим ученикам делать. Now, you know, in a lot of Pentecostal and charismatic literature, и в большинстве харизматической литературы, пятидесятнической литературе, sort of where these gifts appeared. During the past centuries. Вы увидите дискуссии по поводу того, когда же появлялись эти дары, когда же проявлялись они в протяжении прошлого столетия. Books about speaking in tongues. Несколько книг о говорении языками. Find lists of examples where people seem to have spoken in tongues. И вы найдете previous centuries. Люди говорили языками даже в предыдущие столетия. And yes, and when you study Christian history, когда вы изучаете христианскую историю, both of the East and of the West, историю христианства как на востоке, так и на западе, these gifts and the whole dimension of the supernatural, видно, что эти дары и вообще все сверхъестественное never completely disappeared. Никогда не исчезало полностью. It was always there. Всегда оно было. And it was there also, maybe more in some ways, in the Orthodox. И может быть даже в большей мере это присутствовало в сверхъестественная сфера в православии. But so what does this mean about what's happening in the 20th century? Поэтому что же значит все это для 20 века? Well, I think when you look at the element of the supernatural in the past. И думаю, когда вы рассмотрите сверхъестественные элементы в прошлом, it was strongest in the Catholic and Orthodox churches. То больше всего это было видно в католической православной церквях. It came to be associated with people with a reputation for holiness. Ассоциироваться с теми людьми, у которых была репутация святости. And it was like a sort of overflow of holiness. Либо же сверхсвятость для тех людей. And so there's something different that's been happening in the 20th century. Поэтому в 20-м столетии происходило нечто другое. It's important for us to understand. И что важно нам понимать. And I see two big differences. Я вижу две разницы. What's been happening in the 20th century? Что происходило в 20-м веке от предыдущего? And the examples of these gifts before that. Чем
когда эти дыры проявлялись до этого времени. The first thing is that in the Pentecostal and charismatic movements, первое это что в харизматическом пятидесятническом движениях are being poured out эти дары даются ordinary believers, обычным верующим, and not just on exceptional people, и не просто индивиду каким-то not just людям, on people отдельным, who особенным, are really advanced in the ways of prayer. Не просто людям, которые продвинуты в молитве. See, in the Catholic and Orthodox traditions, по католической и православной традиции раньше, it was recognized that there would be extraordinary things happening. Они признавали, что должны происходить сверхъестественные вещи. But it was always that if it was authentic, it was connected with great holiness of life. Но если это было подлинным, всегда это ассоциировали с большой святостью в жизни. And they were certainly things that no ordinary Christian should ever think of trying to copy. Ни один обычный христианин не должен даже подумать о том, чтобы подражать этому либо пробовать это. In the Pentecostal and charismatic movement, но в пятидесятническом и харизматическом движении, we see the Holy Spirit is poured out, мы видим, like что Book of Joel, on all flesh. Дух Святой изливается, как в Иаиле, на всякую плоть. Simply, it's not just a sign of great holiness. И не является просто знаком большой святости. It's not a sign of being an advanced Christian. Не просто знаком продвинутого христианина. It's part of being a Christian. Но это часть того, чтобы быть христианином. This is very important. И это очень важно. That's one big difference. Это одна большая разница. But the other difference is, но в чем друг, that in the past, второй момент, these gifts were not integrated into any understanding of the church's mission. В прошлом эти дары никак не взаимосвязывались с миссией, с пониманием миссии But церкви. Today, in the Pentecostal and charismatic movements, в наши дни в пятидесятническом харизматическом движениях, these in the mature expressions, это является зрелыми проявлениями, it's understood и понимание these есть, gifts are part что эти дары часть the equipment of подготовки the церкви. They're part of the church's mission. Часть миссии церкви. The church cannot do its work for the Lord не может делать свое, in the power of the Spirit Господа with, properly without these gifts. Правильным образом, в духовной they сфере, без needed. Этих даров, что они необходимы. They're the equipment of the Spirit и что это подготовка for Духом Christians Святым, and the church христиан в церкви to do the work of the Spirit. На дело This is a very important perspective. And you see, this is something that's being restored. It's not just that gifts are being restored, but also this idea that the gifts are part of the essential equipment to do God's work. Дары — это необходимая подготовка для исполнения Божьего дела. And they are poured out on the church, on the body of Christ. Они даются церкви, они даются телу Христовому. And so this is a restoration. И поэтому это является восстановлением. Of what we read about in 1 Corinthians 12. Того, что мы читаем в 1 Коринфянам 12 главе. Because in 1 Corinthians 12, which is an important chapter on the gifts. Та глава очень важна, глава о дарах. It's very clear the whole context of 1 Corinthians 12. И вполне ясно, что it's about the building up of the body. Контекст главы в том, в созидании тела. So that the gifts are not just given to make believers feel good. И дары даются не для того, чтобы чувствовать себя хорошо. To make the ministry of an individual successful, чтобы люди чувствовали себя хорошо, успешными, they're given, либо же чтобы давать успех, to
in the body служением, но данные for the дары building up of the body. В теле для того, чтобы созидать тело. And along with these gifts, you've also got a restoration of ministries of exorcism and of deliverance. Наряду с этими дарами происходит восстановление служения экзорцизма и освобождения. The outpouring of the Spirit produces. И к чему приводит еще излияние Духа Святого? Is a new awareness about evil spirits. New awareness of evil spirits. Новое сознание злых духов. So, when you know people who have not experienced the Holy Spirit, и когда люди не испытали will not Дух Святой, be sensitive to other spirits. Не были чувствительны к другим духам. And so, this is another important element being restored to the ministry of the church. Поэтому это еще один важный элемент восстанавливаемой служения церкви. It's very clear this was present in the beginnings of the church. И очевидно, что это присутствовало в самом начале церкви. Actually, this was clearly there for several centuries. И, конечно, это ясно, что это продолжалось на протяжении нескольких веков. But it's got a lot weaker in the last 300-400 years, за последние 300-400 лет, especially, особенно. And you know, this is because of, you know, I think because of the advance in science and technology. Я знаю, думаю, что из-за развития науки, технологий. То обычно думают, такая тенденция. Они думают, что вера в духов это примитивно. When you sort of get educated, либо же вы получаете образование и уже больше не видите But, другие вещи такие. You know, the experience of the Spirit shows us that this is not true. Но мы из опыта знаем, что это неправда. But maybe the most important element of all with restoration, наверное, самый важный элемент в восстановлении, the Holy Spirit restoring to the church, то, что Дух Святой восстанавливает full церкви, vision of God's plan, полное видение Божьего плана, is the restoration of Israel. Это есть восстановление Израиля. And the restoration of a right understanding of the place of the Jewish people. Восстановление правильного места еврейского народа. And the restoration of the idea that Jewish believers in Yeshua should remain Jewish. И также восстановление идеи, что верующие евреи в Иешуа должны оставаться евреями. When they believe in Yeshua, they do not have to cease to be Jewish. И поверив в Иешуа, они не прекращают быть евреями. Therefore, it's also the restoration of the idea of the church of the one new man. И также это восстановление идеи церкви как одного нового человека. Of the church made up of Jew and Gentile. Состоящего из еврея и нееврея, из язычника. Reconciled by the blood of the cross. Через кровь на кресте. And so this is a very important element that the Holy Spirit is restoring. Поэтому это очень важный элемент, который восстанавливает Дух Святой. Now, the restoration of spiritual gifts и восстановление духовных даров is more to do with the equipment, with the means. Более взаимосвязано с восстановлением средств. But, now, the restoration of understanding of Israel, также восстановление понимания Израиля, indeed, it is part also the restoration of Israel. И что есть восстановление Израиля? Часть. In which the return to the land of Israel is important. Где важная часть это восстановление, возвращение земли израильскую. This is not just here means. И в этом случае это не просто средство. It's also to do with the goal. Но это и есть цель. Это не только средство, это цель. And so this aspect of restoration
the Israel aspect of restoration is the most important part of restoration. Now, you see, there are some people who have understood the need for revival, who understand the need for renewal, who understand the need for reform, but have a very weak idea of restoration. Очень плохо понимали, что значит восстановление. So, for example, there's some people who really experienced the Holy Spirit. Например, некоторые люди испытали Дух Святой. They've experienced the restoration of spiritual gifts. Также испытали восстановление духовных даров. But they haven't yet understood the place of Israel. Еще не поняли место Израиля. And they're still trapped in replacement. И все еще пойманы как ловушки в теологии замещения. And you know, I know a number of people in this situation. И очень известное количество людей находится в такой ситуации. And when I speak in renewal groups about Israel, никогда в группах обновления я проповедую об Израиле. Некоторые люди открыты, некоторые не так открыты. But you see, if you don't understand the place of Israel, и если вы не понимаете место Израиля, you're not understanding God's full plan. Тогда вы не понимаете Божий план. And I spoke yesterday about fullness. И вчера я говорила о полноте. And how God's plan is for the fullness. И как Божий план в том, чтобы достичь полноты. See, there's several words that are very important in the writings of Paul. Есть несколько слов очень важных в посланиях Павла. Two of the words that are especially important. Два слова, которые особенно важны. I'll mention now. And сейчас я упоминаю. I recommend you study these words. Look them up in Greek, look up where these words come and what they mean. Исследуйте эти слова, because these are really key words. Ну что это ключевые слова. One of the words is mystery. Это тайна или таинство. Mysterion. Тайна. And that is used especially by Paul. Особенно Павел использует это слово. And it comes in several of his letters, появляется в нескольких его посланиях, most in Ephesians, в основном в Ефесянам, and it's the word he, I think it's important to see when Paul uses this word mystery. И когда Павел использует слово тайна, there's a connection between all the times he uses this word. То всегда есть взаимосвязь and между всеми теми really местами, теми стихами. Word mystery means God's plan. Тайна, другими словами, означает Божий план. God's one plan. Божий единый план. God's eternal plan. Божий вечный план. And so we find he uses this word mystery. И мы видим, что он использует это слово тайна. Ephesians. Ефесянам. I said several places, but first во-первых, in verse 9. Chapter 1, verse 9. See, he made known to us the mystery of his will. Тайну своей воли. According to his good pleasure, по своему благоволению, which he purposed in Christ. Которую он облагодатствовал нас во Христе. It says to be put into effect when the times will have reached their fulfillment. И когда время достигнет своей полноты. To bring all things in heaven and on earth together under one head. Для того, чтобы соединить все земное и небесное во Христе. See, and so here you get very clearly. Здесь вы очень ясно видите. Mystery is God's eternal plan. Тайна это вечный Божий план. Centered on Jesus. Сосредоточенный на Иисусе. And the plan is to bring everything. И план в том, чтобы соединить все небесное и земное под главенством Христа. But this mystery, it concerns also Israel and the nations. Но также эта тайна имеет отношение к Израилю и к народам. Это
Все часть единого Божьего плана. Look at the beginning of Ephesians 3. Также Ефесянам 3 главе. You see, from verse 2. Начиная со второго стиха. Surely you have heard about the administration of God's grace that was given to me for you. Как вы слышали о домостроительстве благодати Божией, данной мне для вас. That is the mystery made known to me by revelation. Потому что мне через откровение возвещена тайна. See, this mystery, we can only know God's plan by revelation. И видите, что мы можем узнать о Божьем тайне только через откровение. And so verse 4. И четвертый стих. In reading this, you will be able to understand my insight into the mystery of Christ. То вы читая, можете смотреть мое разумение тайны Христовой. So here he's calling this plan the mystery of Christ. Здесь он называет этот план тайна Христова. And he says it was not made known to men in other generations. Говорит, что она не была возвещена прежним поколениям. As it has now been revealed by the Spirit. Но как ныне открыто святым апостолам и пророкам, Духом Святым. А в шестом стихе объясняется, что же это тайна, чтобы язычникам быть сонаследниками Израиля и членами одного тела, сопричастниками обетования во Христе Иисусе, посредством благовествования. Поэтому этот вопрос Израиля и центральность Израиля и народов, которые присоединяются и имеет правильное отношение с Израилем через Мессию Израиля. Это основополагающее в Божьем плане. Поэтому это слово «тайна» очень важное. Оно появляется и в других стихах. В Колоссянам. Comes in Romans 16 as well. И Римлянам 16 главе. Comes in 1 Timothy. 1 Тимофея тоже. I just want to say quickly the second key word. И также хочу сказать, что второе ключевое слово, я о нем вчера говорил, это полнота. Pleroma. Pleroma. In Greek. Now на греческом. Is another word that is very, very important in Paul's writings. И это еще одно очень важное слово в посланиях Павла. Потому что это указывает на Божий план, а для Божьего плана необходима полнота. Это можно увидеть в конце Ефесянам. God placed all things under his feet. Ефесянам 1:22. And appointed him to be head over everything for the church. Все покорил под ноги его, поставил его выше всего главой церкви, которая есть тело его. The fullness of him who fills everything in every way. Полнота наполняющего все во всем. And then in you find the word fullness in several other places. И еще слово полнота есть в других местах. For example, you find it in Ephesians 3:19. Например, Ефесянам 3:19. I mentioned yesterday that in Romans 11, и как вчера упоминал, Paul speaks about the fullness of Israel. В Римлянам 11 главе Павел говорит о полноте Израиля. And that is in Romans 11 verse 12. Это Римлянам 11:12. And in Romans 11:25. И в Римлянам 11:25. The fullness of the nations. Он говорит о полноте язычников, о полноте народов. But I mentioned it yesterday also fullness in relation in
it mentioned Ephesians 4:13. Также Ефесянам 4:13. You see, until we all reach unity in the faith and in the knowledge of the Son of God. Доколе все придём в единство веры, познание Сына Божия. Attaining to the whole measure of the fullness of Christ. Мужа совершенного в меру полного возраста Христова. And so restoration is what I'm mentioning, these two words, fullness and mystery. Поэтому я упоминаю эти два слова. Where I've been talking this morning about restoration. И тайна. И всё это относится к восстановлению. Restoration is restoring to the church. Потому что восстановление — это восстановление the fullness of God's plan. Полноты Божьего плана. It's restoring to the church first of all the fullness of the vision. Восстановление церкви видения. Of what God is doing. Того, что Бог делает. Of what the Holy Spirit is aiming at. Того, чего хочет Дух Святой. And it's restoring the fullness of the means. И также он восстанавливает полноту средств, by which the Spirit will bring this about. Через что Дух Святой это воплотит в жизнь. So there's these two elements to restoration. Поэтому восстановление есть два элемента. There's the restoration of the full vision. Восстановление полноты видения. Of all the elements of what belong to God's one plan. Всех элементов этого одного единого Божьего плана. Of what God is going to do. И что Бог будет делать. In the when he brings everything to completion. Когда он всё завершит, всё совершит. This restoration also involves therefore what I said yesterday about the whole creation. Поэтому groaning. В этом восстановлении, как я говорил раньше, всё творение стенает, мучится, пока не откроются сыны Божьи. This aspect of God liberating the whole creation. И этот аспект, то что Бог освобождает творение. Again? It's something Christians have largely forgotten. И об этом христиане очень сильно забыли. You know, it's there in the scriptures. Видите, что это в Писании сказано. And the Holy Spirit, you know, as Jesus said, the Holy Spirit will remind you of everything that I've taught, Jesus says. И как Иисус говорит, Дух Святой напомнит вас, напомнит вам всё, чему я учил. And so there is the aspect restoration of the full vision. Поэтому of all the elements. Восстановление полного видения всех элементов того, что делает Бог. Because most of us have visions that are too small. Потому что большинство из нас do not measure up. Видение слишком маленькое. Мы не видим всей полноты того, что делает and Бог. The other aspect is the aspect of restoration of the means. И второй аспект это восстановление средств, восстановление инструментов для этого. All the equipment. И это есть эти дары. That we need. Духовные. In order to arrive. Наша подготовка. For the vision, God's vision to be brought to completion. Для того, чтобы завершить Божий план. Okay, that's really all I want to say about this. So, there's a few minutes for any questions. Anybody have a question? Есть ли у кого-то вопросы? I like.